Вы смотрите обзор полуфиналов Vortex Sport Grand Prix 2018. Команду FitStars, уверенно идущую к победе, в полуфинале ждали ребята из Артем Тарасов ММА. И тут поначалу сюрпризов не было. В битве Дмитрия Белоусова «Медведь» от FitStars и Александра Фанта из ММА, победитель турниров Мистера Олимпия среди любителей, ожидаемо отставал понемногу от кросслифтера сначала на приседаниях со штангой, затем на подтягиваниях и окончательно сдулся на рывках гири. «Медведь» легко довел матч до своей победы бросками медбола и подъемами Сэндберга. Исправлять ситуацию за ММА должен был Артем Полетаев. Против него от FitStars был Арсений Жуйков. Артем с подтягиваний вырвался вперед, но Арсений его почти догнал в рывках со штангой. Затем Полетаев снова вышел вперед на отжиманиях на брусьях, а Жуйков, застряв на брусьях к становой тяге акселя Аполлона, отстал аж на 14 повторов и так и не смог настичь Полетаева в удержании слэмбола. Так счет неожиданно стал 1-1. Сотворить сенсацию мог бы Юрий Карпенко, хотя против силача Виктора Блуда от FitStars это было почти невозможно. В трастерах со штангой Юрий отстал от Блуда всего на пару секунд, а в отжиманиях на брусьях сделал большую заявку на победу. Но в махагире все стало на свои места. Виктор Блуд легко их завершил, а Карпенко получил травму и, сделав 17 махов, закончил соревнование. Джокер от FitStars.